ушки. Вам говорит сейчас про пальчистушки. Сколько лет нам, мы не знаем, возраст это не вопрос. О годах не вспоминаем, хорошо, когда сперлось. В интернете очень быстро, я что хочешь, но хочу, потому что долголетие на уроки я хожу. Мы на пенсии, ура, но опять нам не до сна. Танцы, йогу посещаем, никогда не унываем. Мы на лавочке сидели, молодых ругали, чтоб крутиться в позу йогу даже не мечтали. Записались на занятия йога долголетия. Вместо пальцев у меня лотоса соцветия. Говорит старуха деда, в долголетие уеду. Изучать хочу смартфон, танго и аккордеон. Захотел я крепче стать, стал я бицепсы качать. За 3 года не качался, и меня уж не узнать. В долголетии у нас мы все пустили в пляс. А еще поют, рисуют, даже где-то в трубы дуют. Скандинавская ходьба всех здоровье привела. Вот теперь прыжки с трамплина, в небе странная картина. Наш летит, кричит всем, кыш, жалко только что без лыж. Не ходи теперь в кино, ты с друзьями в частности, а смотри онлайн-концерт в целях безопасности. В долголетии у нас в зуме конференции, мы танцуем и поем, забыли о деменции. На скамейке не сидим, а глаголы созубрим, иностранные слова, пандемия, ерунда. Мы частушки вам пропели, просто без смущения. А кого мы тут задели, просим извинения. Мы вам спели свой куплет, долголетию, привет! Мы желаем вам здоровья, чтобы счастье все нашли. А коллеги по эстраде на концерт другой пошли.